Боевики «Хамас» поразили ракеты корабль израильских ВМС в бухте Газа и сбили военный вертолет. Такие данные распространил один из иранских телеканалов. В Тель-Авиве эту информацию не подтверждают. Военное командование продолжает стягивать на юг страны, границы с сектором Газа, войска и тяжелую бронетехнику. Наземная операция может начаться в любую минуту. Это очень странная война. Мы в ней не ставим перед собой никаких завоевательских целей. Мы не хотим воевать ни с кем, в том числе и с Хамас. Мы не собираемся менять статус Газы и вообще не хотим стрелять. Но нам просто не оставили выбора. Местные телеканалы тем временем распространили видеозапись последствий очередного авиаудара с израильской стороны. Снаряд попал в жилой дом, погибли 11 мирных жителей, в том числе 5 детей. В общей сложности за минувшие сутки жертвами конфликта стали около 30 человек, сотни получили ранения. Ну а что касается переговоров о перемирии, представители движения «Фатх» заявили, что они сдвинулись с мертвой точки. Якобы Израиль готов пересмотреть часть своих требований. Комментариев из Тель-Авива пока не последовало.